Это... Всем привет, это фиг пойми какая серия сериала. Так, я его беру. Так, сейчас я это положу, ну что? Да, я цветочки тоже. Что если что-то случится плохое? Ты об этом не думай. На, попей водички. Все, не плачь. Не плачь. Скоро они придут. Ой, извините. Ух, наконец-то мы это все сделали. Показатели в норме, можно переселять в палату. Так, все. Ой, я рукожоп. Все, я поведу ребенка. С ребенком все хорошо, только не волнуйтесь, я не сдохла. С ребенком все хорошо, сейчас поведем в детское отделение. Только так-то, ну, она в коме. Скоро должна из нее выйти. Можно с вами? Конечно. Так. Блин, как вы меня бесите. Где ты, дура? Ой. Где ты, дура тупая? Вот ты где. На.